Продается отличная однокомнатная квартира в городе Александров Владимирской области. Квартира расположена на 6-м этаже 7-этажного кирпичного дома, неугловой дом, абсолютно новый. Ремонт, как можете видеть, новый. В квартире никто не жил. Посмотрите, какой санузел, все чистенько в плитке, все с отделкой, с установленной сантехникой. Далее у нас кухня, кухонный гарнитур, шикарный новый, собственное газовое отопление. На отопление и горячую воду котел, лоджия и сама комната. Все чисто, аккуратно, езжай и живи.